Но Всё вы остальное. использовали этот слэп. Извините, называется- это не слэп, извиняюсь. Я это называю таким словом странным джейбл. Джейбл. Это на самом деле какой-то откуда-то мною услышанный на самом деле прием. И вот это вот, ну, может быть, мною придумано, но уверен, что где-то применялось в началах 80-х годов. Басисты искали разные вообще манеры звучания. Я, знаете, вот начал играть тремя пальцами. Для меня это вообще, то есть это, ну, все так, все песни типа стук, то есть да, это называется, он существует прием в мире, называется галоп. Но там самая главная история в том, что надо очень прямо та-та-там. Так вот, вы же стук играли джейблом? Стук я не играл, когда джейбом, стук я играл всегда только именно галопом. Да. Да. И причем такой на немножко приглушенной струне.